Увидеть во сне водопад предвещает, что вы сумеете сдержать свои необузданные желания, и судьба будет чрезвычайно благоприятна для ваших успехов. Вода в символ изменений, разрешения противоречий, эволюции, обновления, смывания грехов и забвения. Во сне пить чистую холодную воду, наяву мир обновится, и вы будете вовлечены в этот процесс очищения и воскрешения в новом качестве вместе со многими окружающими вас людьми. Если приснилось, что на вас льется сверху вода, то это предзнаменование грядущего на вас всплеска космического влияния, сопротивляться которому неразумно. Если вам удастся обрести гармонию с космосом, то вы станете великим человеком и прославитесь на весь мир.